Приветствую вас на канале Popular Cosmetology. Меня зовут Валерия Моисеева. Я врач-дерматолог, косметолог, автор независимого проекта по подбору ухода Skin Advisor и блога Popular Cosmetology. Сегодня поговорим с вами на одну из самых важных тем вообще в уходе – это гиперочищение. На самом деле огромная проблема, наверное, 21 века, когда уход стал настолько популярным, когда, в принципе, уже большинство людей, скорее всего, используют очищающие средства, каждый день умывают лицо с помощью каких-то пенок, очищающих гелей и так далее. И как раз-таки сейчас очень остро стоит тема того, что многие люди совершенно не понимают, как правильно нужно очищать кожу и нужно ли вообще очищать ее. На самом деле, знаете, могу даже рассказать несколько историй из практики, когда встречаются случаи, например, при лечении акне некоторым людям говорят при использовании каких-то лечебных наружных средств вообще не умывать лицо ничем, кроме водой. Далее, бывает наоборот, когда рекомендуют использовать в качестве очищающих средств мыло ежедневно, утром, вечером, независимо для какой кожи, для какого типа, состояния кожи. То есть есть до сих пор люди, которые не понимают азов, да, основ правильного очищения кожи, а есть такие ошибки, которые на первый взгляд не настолько очевидны. Сегодня мы с вами поговорим, к каким последствиям может привести неправильное очищение кожи. Сразу могу сказать, забегая наперед, что последствия для кожи могут быть просто ужасными. В некоторых случаях люди лишаются здоровья кожи навсегда. Это происходит необратимое нарушение барьерных свойств кожи, нарушение, даже разрушение поверхностных сосудов кожи. И такое тоже бывает. Развиваются серьезные заболевания, такие как розация, всевозможные дерматиты, периоральные дерматиты. И если вы, например, дерматолог, либо косметолог, то вы уже, наверное, знаете, что дерматиты – это заболевания, которые, как правило, не вылечиваются. Большая часть дерматитов просто вводится в ремиссию, и при любом каком-то триггере, да, снова обостряется. Поэтому вот сегодня будем изучать, как же все-таки ухаживать за кожей правильно и как ее очищать. Давайте начнем с того, что вся основа здоровья кожи, скажем так, если мы говорим об очищении, находится на поверхности выше рогового слоя, самого верхнего слоя эпидермиса. У нас есть так называемая гидролипидная мантия. И, собственно, вот в состав этой гидролипидной мантии у нас входит и сальный секрет, да, то есть то, что выделяют наши сальные железы. У разных людей вот именно, скажем так, содержание, да, состав сального секрета, он может быть совершенно разный. Это зависит от того, насколько кожа жирнится, либо наоборот, этот сальный секрет, он может быть с дефицитом липидов, да, например, на сухом типе кожи. Помимо этого в состав гидролипидной мантии входят различные аминокислоты, жирные кислоты и, конечно же, микробиом, то есть это различная микрофлора. Давайте чуть более подробно коснемся темы микрофлоры, потому как на поверхности кожи живет более 1000 видов разных бактерий. И это прекрасно, потому что именно благодаря этим бактериям мы можем иметь нормальную, здоровую кожу. Она, в принципе, может быть очень хорошо защищена от каких-то факторов неблагоприятных окружающей среды. Мало того, ведь мы не задумываемся, но и в воздухе, и на предметах, которые нас окружают, на полотенцах всевозможных, на наших руках и так далее, вообще на одежде, да, на шапках и так далее, есть также множество разной микрофлоры, которая соприкасается с нашей кожей. Так вот, если вдруг вы совершали такую ошибку, как гиперочищение кожи, да, то есть вы слишком сильно очищали кожу, смывая несколько сотен или десятков видов различных бактерий, которые должны быть на поверхности вашей кожи, вы меняли состав микробиома, вы меняли, скажем так, состав жителей вашей кожи. И это также могло влиять на то, что при контакте с другой микрофлорой, не свойственной нашей коже, она могла вступать, скажем так, в контакт с вашей микрофлорой, и это могло приводить к развитию патогенной какой-то микрофлоры. То есть у вас на коже должна быть определенная микрофлора, которая
Там уже, так скажем, тысячелетиями сложилось, и если вы нарушаете этот баланс, если вы меняете этот состав, то на месте тех бактерий, которые жили, придут новые, да, на их место и заселят, и неизвестно, какой результат вы получите. Ну, скорее всего, ничего хорошего. Гиперочищение– это такое состояние, возможно, даже, знаете, часто хроническое, о нем мало говорят. Да, я слышала порой, что некоторые косметологи, дерматологи, они поднимают этот вопрос, но, на мой взгляд, недостаточно часто. Эта проблема настолько актуальна, что ее нужно популяризировать. Давайте начнем с того, что очищение кожи есть разное. И самое простое, да, разделение на очищение кожи– это ежедневное очищение кожи и глубокое очищение кожи. Давайте вот сразу, это такие азы, но я уверена, многие люди даже не задумываются об этом, они даже не знают, что существует разница между видами очищений. Так вот, ежедневное очищение подразумевает, что мы очищаем кожу ежедневно. И давайте коснемся момента, стоит ли очищать кожу утром и вечером, либо можно использовать, да, умывание с очищающим средством только на ночь, а утром умыться просто водой. И здесь я призываю вас к здравому смыслу, так как если вы все-таки наносите в своем вечернем уходе на кожу различные средства, тоник, сыворотку, крем вокруг глаз, либо какие-то маски всевозможные, вы просто задумайтесь, сколько веществ остается, да, скапливается на вашей коже за ночь. И плюс ко всему добавьте, пожалуйста, то, что кожа– это живой орган. Все вот эти тысячи видов бактерий разных, да, которые живут, они также выделяют продукты жизнедеятельности, да, они также синтезируют различные кислоты, вещества на поверхности кожи, плюс сальные железы, естественно, у кого-то они более активны, у кого-то менее. В общем, все это, весь этот, скажем так, состав гидролипидной мантии, плюс то, что вы нанесли на кожу, все это скапливается за ночное время. И когда вы просыпаетесь с утра, кто-то чувствует, скажем так, более выраженную жирность, да, у кого-то это не ощущается, но тем не менее на вашей коже есть масса различных веществ, в том числе уходовых, которые не все вытираются об подушку, да, и об ваше белье. Поэтому все-таки в плане гигиены я бы рекомендовала проводить очищение с очищающим средством ежедневно утром, вечером. Вот нюанс касается, кстати, того, что вы можете использовать разные средства. Например, для очищения кожи вечернего вы можете использовать средства, ну, скажем так, с более выраженным очищающим эффектом, то есть там будут более активные ПАВы. Либо вы можете использовать большее количество средств, наносить на лицо, либо умываться дольше. Утром вы можете использовать либо более мягкое средство, либо то же самое, но наносить его в значительно меньшем количестве и умываться меньше по времени. Я уверена, что каждый человек может контролировать количество нанесенного продукта, да, и, скажем так, интенсивность очищения своей кожи. Все мы понимаем, когда мы, как хорошо ее очистили, а когда мы сделали это прямо на минималках и, скажем так, вроде кожа довольно-таки чистая, но при этом нет так называемого эффекта до скрипа. Об этом сейчас подробнее еще поговорим. Поэтому очень частый вопрос был, стоит ли очищать кожу утром. Я считаю, что стоит. Но есть какие-то случаи исключения, когда человек не использует, например, в уходе вечернем никакие практические средства. Либо, когда кожа очень чувствительная, и она реагирует раздражением, если вы все-таки используете с утра любое, в принципе, да, очищающее средство. Если вот вам конкретно спокойнее, да, если вашей коже комфортнее, когда вы умываетесь со средством только в вечернее время, пожалуйста, делайте так. Я сегодня буду рассказывать о том, как нужно в целом, как правильно, но все мы не одинаковые, поэтому я не исключаю, что есть какие-то индивидуальные нюансы, но все-таки это больше исключение, чем норма, чем общепринятая, скажем так, норма. Что касается вот второй такой страшной проблемы, которая как раз-таки ведет и привела, скорее всего, к этой проблеме гиперочищения, это очищение так называемое до скрипа. Очень модным стал такой эффект, наверное, лет, возможно, 10 как, особенно с появлением корейских средств, да, корейских брендов, потому как мы с вами уже очень подробно об этом говорили в теме выпуске про корейский уход. Я считаю, это потрясающий просто выпуск по своей
информативности. Если вы вдруг его не посмотрели, моя рекомендация вам: обязательно посмотрите. Это настоящее сокровище. Таких знаний вы больше нигде не увидите. Никто ими просто не делится, либо даже не имеет. Так вот, корейские средства очищающие, ну, скажем так, раньше вообще они все повально содержали довольно, скажем так, агрессивные в плане взаимодействия с кожей павы. Это пенотакие образующие павы, которые используются в мыловарении. Это жирные кислоты: пальмитиновая, стеариновая, лауриновая, миристиновая. Так вот, эти самые популярные 4 кислоты жирные, они используются и как павы, иногда и как эмульгаторы, как эмолленты, в зависимости от потребностей. Так вот, они очень сильно высушивают кожу. И как раз-таки вот первые, да, скажем так, корейские средства, они содержали именно эти павы, и многие девушки, они очищали кожу там любой корейской пенкой. В принципе, состав у них был тогда практически у всех одинаковый, и высушивали кожу настолько сильно, не понимая, какой страшный урон здоровью кожи они наносят. Кожа была настолько чистая, что она практически скрипела, да, и особенно девушки, у кого были периодические высыпания, акне, либо жирная кожа, они, конечно, радовались: наконец моя кожа чистая до скрипа. Но это на самом деле очень серьезная проблема, потому как мы уже разбирали, да, девушки, ну не только девушки, в принципе, и парни, кто ухаживает за кожей, смывали с кожи весь свой микробиом, да, все продукты жизнедеятельности микробиома, все продукты гидролипидной мантии, то, что должно быть на коже, то, что гарантирует вам здоровье кожи, то, что удерживает влагу на поверхности кожи. Понимаете, когда вы удаляете абсолютно все липиды, ваша кожа становится обезвоженной, потому что на коже нет никакого, условно, да, если говоря утрированно, жира, который удерживает воду. И вода начинает испаряться из более глубоких слоев кожи. Это приводит к развитию преждевременного старения. И я сейчас вот на самом деле говорю, эти вещи, они кажутся, может быть, только лишь далекими, да, кажется, что вас это не коснется. На самом деле вас это касается всех вот людей, кто очищает свою кожу ежедневно. Вы просто, это как фотостарение, да, тоже был ролик, где вы можете не чувствовать, как разрушается ваш коллаген в коже. От этого тот факт, что он разрушается, никак не меняется, да, кожа стареет от воздействия УФ-излучения. Так и здесь, если вы используете любое очищающее средство, вы в любом случае смываете с кожи и загрязнения, и продукты гидролипидной мантии, и то есть и вредное что-то, и полезное. И поэтому необходимо использовать для очищения средства, которые не содержат очень агрессивных пафов. Избегать вот этого самого, знаете, эффекта до скрипа. То есть кожа должна быть чистая, да, если у вас был макияж, SPF, либо просто уходовые средства, вы можете умыться, это может быть пенка, гель, молочко. Средства я бы, конечно, рекомендовала вам выбирать строго по вашему типу кожи. Так вот, Skin Advisor вы можете прочитать в обзорах всю необходимую информацию и выбрать средство более сбалансированное, грамотное для очищения кожи. Я, например, уже несколько лет выбираю для себя и ввожу, опять-таки, в Skin Advisor для вас различные пенки тех же корейских производителей, но которые содержат уже более мягкие павы, более грамотные, да, которые не пересушивают так кожу, при этом качественно ее очищают. У меня нет такого эффекта до скрипа, но при этом кожа максимально правильно очищенная. И поэтому нет никакого гиперочищения. Соответственно, ежедневное очищение может быть правильное, да, вы будете с чистыми порами, но при этом у вас не будет раздражения, сухости, развития преждевременного старения и так далее, и так далее. Если вдруг вам нравится эффект до скрипа в очищении, есть такие люди, особенно те, у кого жирный тип кожи, да, у кого кожа очень жирнится, эти люди прям, ну, совсем не любят, когда на коже есть хоть намек на что-то, на какую-то увлажняющую микропленочку или еще что-то. Так вот, ну, скажем так, я не смогу вас переубедить, у меня нет цели. Я просто рассказываю, что вы должны знать, какая информация должна у вас быть, чтобы, если вдруг вы почувствуете в какой-то момент дискомфорт на коже, сухость, развитие покраснения, стянутость, шелушение, образование морщин. Кстати, это вообще классика. При гиперочищении образование морщин – это
как раз-таки то, к чему приводит гиперочищение, да, потому что мы убираем все липиды, испаряется влага с поверхности кожи, и особенно зоны носогубных складок, да, морщины на лбу, морщины в зоне вокруг глаз, это вообще, повторюсь, классика, начинают быть более заметными, потому как эти зоны постоянно, это, скажем, мимически активные зоны, да, подвержены активной мимике, и там появляются заломы. При сухости кожи они очень сильно обостряются, заостряются и становятся более очевидны. Поэтому вот просто задумайтесь об этом. Есть второй тип очищения, это глубокое очищение. И опять-таки проблема в том, что многие люди не дифференцируют ежедневное очищение от глубокого очищения. Глубокое очищение – это этап, который мы проводим на уже очищенной коже. То есть после основного очищения, глубокое очищение мы проводим не ежедневно. Да? В зависимости от средства это может быть 1-2 раза в неделю. Использование подобных продуктов. К ним относятся самые популярные скрабы, скатки, пилинги, гели с кислотами, энзимные пилинги, энзимные пудры и так далее, и так далее. То есть эти продукты необходимо использовать, но опять-таки сейчас расскажу кому, не прям всем, не с младенческого возраста, не с 10 лет, а уже все-таки глубокое очищение мы вводим в классике где-то после 25 лет. И здесь тоже важная информация, это видео также вклад по информации будет для всех, так как у нас после 25 замедляются процессы обновления кожи. До 25 лет мы, можно сказать, полностью укомплектованы, потому как у нас на полную катушку идет синтез коллагена, кожа максимально молодая, она прекрасно самообновляется сама. Период кератинизации, то есть обновление эпидермиса, составляет до 28 дней. Да, и после 25 лет как раз-таки происходит замедление процессов обновления кожи, не говоря уже о постепенной деградации процессов синтеза коллагена и других компонентов дермы. Именно поэтому, у кого-то в 27, 28, да, в 30, у кого-то в 24 уже начинает быть заметен гиперкератоз на поверхности кожи, то есть утолщенный роговой слой, если использовать только какие-то мягкие очищающие средства и если не использовать средства для глубокого очищения, то есть не отшелушивать кожу, не стимулировать дополнительное обновление кожи. Особенно необходимо использовать средства для глубокого очищения после 30 и далее лет. Знаете, многие даже люди, женщины после 45, 50, 60 лет, то есть в зависимости от образа жизни имеют, например, пигментацию выраженную, да, особенно те, кто живет в солнечных регионах, кто любит очень много времени проводить на улице, в саду и так далее. Так вот, замечено, что когда такие люди начинают использовать 1-2 раза в неделю средства, например, гель с кислотами для глубокого очищения, либо пилинг, либо энзимный пилинг или пудру, у них значительно осветляется тон кожи, осветляется пигментация, потому что они убирают утолщенный роговой слой, гиперкератоз, и часто бывает так, что пигмент залегает в верхних слоях кожи, и просто настолько лицо разительно преображается, особенно на контрасте, да, если человек раньше не использовал очищающие средства, не ухаживал, скажем так, особо за кожей, кожа настолько реагирует потрясающе, что эффект вау вам обеспечен. И вот это даже не говоря о том, что в уходе может еще быть, да, у нас в рабочем и тоник, и сыворотка, и кремы различные, и все это с рабочими активными ингредиентами. Поэтому один продукт для глубокого очищения может сотворить с кожей чудеса. Конечно, более разительно видно на контрасте. Так вот, многие совершают страшную ошибку. Это я вам рассказываю сейчас случай из практики, когда приходит девушка и рассказывает, что, значит, я очищаю кожу ежедневно на ночь гелем с кислотами, либо пенкой с кислотами. У меня в Skin Advisor все очень-очень подробно расписано. Все средства разделены по времени, когда что использовать, да, и я специально пишу в обзорах, эту пенку с кислотами мы используем 2 раза в неделю, и не больше, не более 2, вы можете использовать ее 1 раз, но не чаще. Но почему-то люди, понятно, не все используют еще Skin Advisor, просто не все о нем знают, и они по незнанию совершают такие ошибки. Приходит та девушка не с идеальной кожей ко мне на консультацию, да, например, а с запросами того, что у нее сильная страшная сухость, шелушение, покраснение кожи, какие бы сыворотки и кремы она ни наносила, даже с качественными составами увлажняющими, у нее все равно проблема никуда не девается. Да? Это вот прям частая проблема, я вам сейчас рассказываю очень.
И, соответственно, мы разбираем уход, но элементарно ответ на поверхности. Каждый божий день она использует пенку там с pH 3,5 или 3. pH, кстати, на поверхности кожи, да, у нас 4,5-5,5, это слабокислый pH. Он меняется примерно на единичку, да, вот, в зависимости от того, какой тип кожи. У более сухого типа кожи pH 4,5 примерно, иногда чуть выше. У более жирного, комбинированной жирной кожи pH 5,5, 5, либо даже ближе к 6. То есть это зависит от того, насколько кожа жирнится. Чем больше кожа жирнится, тем повышается сильнее pH. Соответственно, тем больше он идет в щелочную сторону. Щелочная сторона – это когда выше 5,5, в кислую сторону – это когда ниже, скажем так, 5,5. Так вот, в норме 4,5, 5,5. И средства, как правило, пилинги различные, средства для отшелушивания кожи, кислотные, тоники, сыворотки, они имеют pH очень часто 4,5 и ниже. Соответственно, вот pH очень сильно влияет на то, как ваша кожа будет обновляться. Так вот, эта девушка использует пенку с pH 3,5, например. Да. Можете, кстати, не заморачиваться по поводу pH. Опять-таки, все это в Skin Advisor есть. Вся информация, необходимая вам. То есть вы можете сильно на эту тему не углубляться, если нет желания так вникать в уход. Так вот, и, конечно, пенка с кислотами для ежедневного очищения не подходит. Просто потому, что помимо этой пенки с кислотами чаще всего есть и другие средства, либо с кислотами, либо неоцинамидом, витамином С, ретиноидами, либо какими-то еще активами, которые дополнительно либо отшелушивают кожу, да, либо как-то активно на нее воздействуют. И вот этот эффект, когда вы очистили кожу довольно сильно, да, с каким-то кислотным средством, плюс у вас наслаивается эффект от дальнейшего вашего ухода. Все это так скапливается, и в итоге ваша кожа, она просто в ужасе, она молит о пощаде. Как раз-таки говорит она вам об этом. Вы просто чаще всего не понимаете, да, когда у вас есть сухость, стянутость, шелушение, покраснение кожи, это все сигналы, что что-то где-то ей что-то не нравится, какой-то продукт не подходит, либо что-то вы используете слишком часто, либо умываете лицо слишком долго, да, то есть, ну, вот такие нюансы. Здесь уже вы можете вести со своей кожей диалог. Далее, энзимные пудры. Тоже это потрясающие продукты. Многие думают, ну, это же порошок, ну, он же мягкий, вспенивается. Что будет плохого, если я буду использовать энзимную пудру ежедневно? После нее кожа такая мягкая и бархатистая, все шелушения уходят и так далее, и так далее. Вот эта ситуация, в принципе, такая же, как вот с пенкой, с кислотами. То же самое приводит ко всем этим неблагоприятным последствиям. В дальнейшем, если человек, вот он не понимает намеки кожи, у него может развиться дерматит, как я и говорила. До дерматита у него сначала повысится чувствительность кожи, да, кожа станет более часто стянутая сначала, да, какое-то неприятное ощущение, потом она будет более часто покрасневшая, особенно после очищения кожи. А в дальнейшем, когда, скажем так, пройдет уже какое-то время, человек вовремя не остановится со своим гиперочищением, то покраснение на коже будет проявляться даже после контакта с водой, без очищающего средства. Потому что все это скапливается, все, скажем так, эти поломки, они скапливаются в коже. И, соответственно, в этом случае необходимо прежде всего, да, прекратить использование какое-то ваше агрессивное очищение. Энзимная пудра – это, повторюсь, продукт для глубокого очищения. Используем его не чаще, чем 1-2 раза в неделю, наблюдая за реакцией кожи. То же самое касается скрабов, гамажей, да, то есть скаток и так далее. Все это средства не для ежедневного использования, хотя многие производители вводят людей в заблуждение, пишут, что вот наша скатка, ее можно использовать ежедневно. Это не так. Щетки различные, это вообще бич какой-то просто последних, наверное, лет 20, различные силиконовые щетки, спонжи, которые используются также для того, чтобы кожа после очищения была гладкой. Слушайте, это просто ужас какой-то, потому что любой грамотный дерматолог скажет вам, что это убийство кожи. Ни в коем случае нельзя использовать дополнительные механические средства для очищения кожи ежедневно. Вы настолько сильно, да, как я и говорила, уничтожаете все на поверхности кожи, что ваша кожа не успевает до следующего вашего умывания просинтезировать все в необходимом количестве и, что самое главное, составе. И у вас обязательно будут выскакивать какие-то, появляться проблемы с кожей. Далее у вас может развиться
развиться дерматит, у вас может развиться розация и так далее. А вот дерматит и розация – это такие состояния, которые уже не вылечиваются, которые только лишь можно ввести в ремиссию. Поэтому не запускайте, пожалуйста, будьте внимательны. Это все очень и очень важно. Что еще хотелось бы сказать, что, как я и говорила, средств очищающих масса. У корейских брендов, наверное, самых популярных сейчас, я бы обратила ваше внимание на средства бренда Celimax, Skin Angel, то есть Skin 1004. Так, далее. Из российских брендов у нас идет Skin Helpers. Бренд классный, кстати, бюджетный, у них очень хорошие очищающие средства. Doctor's Advice. Из новинок, кстати, в Skin Advisor вводила я средства новые, есть в бренде Ядах, бренд Абиб. Это то, что вот вообще гораздо больше, но это то, что первое мне приходит в голову, когда я думаю о мягком очищении, о сбалансированном. Поэтому обязательно почитайте обзоры, посмотрите и выберите что-то для себя максимально грамотная по составу, чтобы ваша кожа не ощущала никакого дискомфорта, потому что очищение – это самое основное. И очищающий продукт у вас должен быть как минимум максимально, скажем так, подходящим под ваш тип кожи, и ваша кожа должна быть после очищения спокойна. Она не должна быть слишком сухая, не должна быть слишком жирная, ей должно быть комфортно. И в Skin Advisor, если что, очищающие средства можно найти для любого типа кожи, соответственно, любых производителей. Там есть фильтры, очищающие средства и потребности также очищения. Еще хотелось бы буквально пару слов сказать, что у нас есть средства, которые, как я и говорила, удаляют загрязнения, ими же можно удалять макияж. Я, кстати, подробнее об этом рассказываю в видео про гидрофильное масло. Так вот, есть так называемые средства первого этапа, да, которые созданы для того, чтобы удалять именно макияж. Они, скажем так, не являются самостоятельным полностью очищающим средством. Это мицеллярная вода, это гидрофильное масло. В некоторых случаях это какие-то двухфазные средства для удаления макияжа. Так вот, когда у вас есть макияж, вы можете, или SPF, либо грим, вы можете использовать вечером, да, когда, допустим, или утром, если у вас был макияж с ночи. Вы можете использовать мицеллярную воду первым этапом, либо гидрофильное масло, или другое средство, и далее умываться своим очищающим средством. Но как делаю я также об этом часто говорю, я использую обычное свое очищающее средство, свою пенку, либо гель, то, что у меня сейчас есть. Я использую его как универсальный продукт, использую дважды подряд, когда у меня есть макияж, либо SPF, либо еще что-то дополнительное на коже. Либо, если у меня особо не было сильного макияжа, я могу даже умыться один раз, если я чувствую, что моей кожи сейчас достаточно, она после очищения один раз довольно уже чистая, нет какого-то неприятного, да, ощущения грязи на поверхности, но и она не раздражена, я не создала, скажем так, такое гиперочищение. Вот. Поэтому такие тонкости я тоже всегда в своих блогах рассказываю об этом. Если вы еще не подписаны в Телеграме, в другой соцсети, я очень часто говорю об этом, есть много разных статей в Skin Advisor на тему и очищения, и ошибки в домашнем уходе, и так далее. И если у вас есть желание правильно ухаживать за кожей, то призываю вас, подписывайтесь на блоги и подбирайте уход Skin Advisor. Это самый грамотный проект по подбору ухода. На этом я с вами прощаюсь. Всем пока!